doesn't feel pain, or remorse, or fear that It absolutely will not stop, Ever. У зв'язку з останніми подіями в Європі ми вирішили поцікавитися у перехожих щодо їх ставлення до мігрантів. а тоді? Я не знаю, Як, як нам так не можна в Європу їхати. Нам треба візи відкривати, а, а їх чого-то запускають. Скажіть, чи бачите ви проблеми міграції в Україні? Не бачу. Дійсно, мене це так не касається. Я думаю, что у них есть для этого причины, поэтому их можно понять. Но это проблема уже Европейского Союза. Возможно, это как-то эм, как отразится на европейской политике по расширению Европейского Союза, поэтому это, возможно, коснется Украины. Но лично я понимаю этих людей и отношусь к ним сочувствием. Я не вижу большого количества мигрантов, которые желают приезжать сюда. Mm -hmm. Может, это касается, ну, относительно может, это зависит от того, что здесь не такой успиры экономики, как в Европе. Ну, и даже если бы... Люди сюди приїжджали, я не цьому ніякої проблеми. Абсолютно нейтрально. А чи бачите ви проблему міграції в Україні та взагалі як ви ставитесь до мігрантів? Я живу не так в районі, на такому районі трагічно, де мігрантів дуже багато. Mm -hmm. Я майже півслу не бачу проблем. По крайній мере, я не, ставив, не стикався з цим. Як ви ставитеся до напливу мігрантів в Європі зв'язку з останніми подіями? Нейтрально. А чи бачите ви проблему міграції в Україні та взагалі ваше відношення до мігрантів? Ну, ваша проблема. Это факт, как с ним невозможно противостоять. То есть, естественно, Европа должна потихонечку принимать мигрантов. Сами мигранты, возможно, не выбирают Украину как конечную точку своего пребывания, то есть из-за некоторых проблем, которые сейчас. То есть они бегут от войны, как бы мирной жизни возможно. Я не против иммигрантов в Украину. Потому что с точки зрения международных экономических отношений, mm -hmm. то иммиграция и обмен людьми между странами все-таки должны существовать. Согласно новому законодательству праву международному. Mm -hmm. Понимаете. А вообще, если так я против терроризма. Но мирный способ существования. Жаль этих людей. Mm -hmm. Ну, надо впускать в меру. Mm -hmm. mm -hmm. Нейтральная. Но в Украине их не так много, угу. насколько я знаю.